Так, уважаемые гости, хош келдіңіз. Сегодня мы с вами собрались в связи с одним событием. У нас в этом году исполнилось 85 лет со дня рождения основоположнику нагайского движения в Астраханской области Джуманову Равилю Тимухамедовичу. Поэтому его, так скажем, духовные наследники решили в этом году открыть памятную доску в том доме, в котором он сегодня жил. Сегодня собрались здесь самые близкие люди, которые его знали, как лично, так и по духу, так скажем. Хочу предложить сегодня слово приветствия Абдуллаеву Рафиху Жумаяновичу, тоже один из наших аксакалов. Салам алейкум, кардашлар. Алейкум ассалам, здравствуйте. Приветствую всех, кто присутствует на этом мероприятии. Сегодня мы открываем и увековечиваем доску Равиля Тимухамедовича Джуманова. Равиль Джуманов – один из ярких таких личностей среди нашего нагайского народа. И с сегодняшнего дня мы, нагайцы, которые когда-то имели другие виды, Равиль Тимухамедович на своем примере доказал, что мы нагайцы. И вот сегодняшние увековеченные доски будет напоминать нашему поколению, молодым ребятам, которые сейчас очень молодые, что 90 лет назад уже Равиль Тимухамедович был нугаем. Желаю вам хорошего здоровья и долгих лет жизни и нести имя Равиля Тимухамедовича, одного из сыновей нагайского народа. Он был человек яркий такой. Он оставался всегда, где бы ни был, какие бы трудности ни был, он всегда оставался истинным таким человеком, какой он есть. В нем мы научились немножко работать. Равиль Тимухамедович также любил свой нагайский народ и нежно относился к своим детям, любил своего сына, дочь. Также он любил весь Ногайск. Только благодаря его имени, я сам родом из Красноярского района, Красноярский район, начал чувствовать себя, что там проживает много национальностей, такой Карагаш-Нагай. И села Куянлы, Айсапай, где он родился, Сиитов, Каджана, Ясный-Цыхан, сейчас люди гордятся. Я в данный момент передам слово более-менее другим людям. Они скажут многое. Хочу передать слово Махмуду Абдурахману Абдурахимовичу, тоже одному из ветеранов нагайского движения в Астраханской области. Ассаламу алейкум. Здравствуйте, дорогие друзья. Да, Равиль Тимухамедович был яркой личностью. И с ним связано зарождение нашего нагайского движения еще в конце 80-х годов, когда мы все были записаны татарами, и невозможно было почти доказать, что мы нагайцы. И одним из людей, которые стали вскрывать, был у нас молодой ученый Викторин, Виктор Михайлович. И Равиль вместе с ним, потом, я соединился, он еще работал в Краеведческом музее, начали это
трудные, кропотливые движения. В начале нашего движения в основном включились нагайцы-карагаши. Но я один был только из нагайцев юртовских. И вот пытались там доказать, что вот эти вокруг села это нагайцы юртовские. И вот слава Богу, сегодняшние события, сегодняшняя жизнь, сегодняшнее информационное поле, возникшее в интернете, стали более доступными для всех. И многие стали осознавать свою национальную идентичность. Что наши корни глубокие, наша культура была великой, и история была великой. И все это надо сейчас вскрывать и вскрывать. Все от нас, от сегодняшних нагайцев пока что скрыто. Пока скрыты великие вещи. Только один небольшой факт я хочу сказать. Вот у нас в селе Машаик лежат останки одного из великих суфиев Баба Токли. В избранных произведениях Чокана Валиханова написано, что есть, говорит, такой был у нагайцев знаменитый во всем исламском мире суфий Баба Токли Шашлас. И один сын его правил Индией, другой сын правил Сирией, а третий правил Нагайской Ордой. И далее. Как-то, значит, меня пригласили на конференцию в Атырау. Но у меня мой доклад почему-то не прошел, наверное, из-за того, что я там делал акцент на нагайскую культуру, на нагайские мечети. А там немножко другая политика доказывает того, что наследниками Золотой Орды являются казахи. И поскольку я не поехал, но мне все равно прислали мне материалы этой конференции международной. И там интересный был один доклад казахского ученого из Китая. В этом докладе он приводит письма золотоордынских ханов последних. Эти письма приведены в оригинале арабским шрифтом. И переведена транскрипция на латинице и перевод на казахский язык. Если считаешь его на латинице, получается наш язык. Я теперь спрашиваю у археолога Плахова. Слава, говорит, как это понимать-то, что наш язык был языком золотоордынских ханов? А он говорит, а что ты удивляешься? Так и говорит, и есть. Вот поскольку так, то получается и то, что называемый древнетюркский язык, это наш язык нагайцев, юртовцев. Мы сохранили, у нас этот язык сохранился. Поэтому, когда в школе мне говорили, что нам вот, я учился в селянской школе, и школьница у нас была там же на татарской, школа была татарской, и учительница говорит, вы прекратите, хойныз бұл ноға ялпақ тілін, сөйлеңіз нишка татар тілінде, әдәбият тілінде сөйлерге керек. И меня так вот это задело на всю жизнь. Я думаю, почему наш язык такой, ну как бы отсталый. А оказывается, наш язык не то что отсталый, а основа основ всего тюркского мира была, оказывается, когда-то. И это вот на одной из конференций международных тюркских об этом говорил президент турецкого Кипра, что о нагайцах. Ну и дальше я не буду говорить, потому что есть сакральная еще информация о происхождении нас, кто мы есть, откуда появились. И наука это генетически сейчас доказывает об этом. Вот, потому что Равиль Тимиханович что сделал, начал. Это величайшее дело по раскрытию нашей
великой истории. И ему мы все должны быть благодарны и сохранить о нем память на века. И думаю, что это маленькая мемориальная доска, которую мы сегодня откроем, это начало. Возможно, что придет время, поставим мы ему памятник. Вот и все, что я коротко хочу сказать. И хочу слово предоставить Тахире Хамидовне, тоже одному из ветеранов ногайского движения в Астраханской области. Тахира Хамидовна. Держать, да? Да, Просто. Ага. Ал қардашлар, я вас сегодня приветствую. Это для нас такое событие важное. Хотя и не погода, но мы отмечаем этот день как день очень светлого человека. Я вот приехала сюда и думаю, ходил он по этим улицам, учил он тутошних детей. Человек, Рали Мухаммедович, был удивительно светлый, солнечный человек. И сердце у него горело всегда ярким пламенем о своем народе. Вот. Но хоть он здесь и работал, сам он ситовский, а мы вот приехали тут ситовские, да? Ситовский родился, жил, учился в институте, а потом уехал вот сюда работать учителем. Я хочу сказать, что я очень горда тем, что мне пришлось в первые дни начала его миссионерской такой деятельности по восстановлению самосознания нашего народа, я была с ним. Вот я очень горда этим. И думаю, я всегда вот об этом думаю, ай, Равиль, если бы дожил до сегодняшнего дня, как бы ты радовался тому, путь его был очень тяжелый. Пробивать вот какую-то громаду тех сложившихся мнений, да, но то, что мы нагайцы-карагаши, всегда знали, что мы нагайцы, а вот юртовским приходилось это делать с большим трудом, доказывать свою принадлежность великому народу, великой Золотой Орде. Вот, поэтому, несмотря на эту тяжесть, которую он взвалил на себя, несмотря на то, что кто-то косо на него смотрел, он с улыбкой всегда шел вперед. И вот он достиг. Я все время думаю, Жан Аттаболсын, как бы он сегодня радовался, что его имя зазвучало, что вот народ поднялся. Спасибо вам, молодым. Я очень счастлива, что живу с такими людьми, молодыми, которые подняли это знамя и несут достойно, с таким вот отчаянным мужеством. Вот. Сегодня, открывая этот памятник, хочу сказать, пусть помнит наш ногайский народ таких своего рода просветителей. Он тоже был просветителем. Теперь давайте перейдем непосредственно к самому открытию. Я хочу предоставить право открыть данную мемориальную доску нашим двум аксакалам, Абдрахману Абдрахимовичу и Рафику Джумаяновичу. Пожалуйста. Еще хочу попросить нашего хазрат сделать дуа, да, или в честь сегодняшнего мероприятия.
Работай, да? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хада жамағат, маған рұқсат беріңізші. Неден Равил Өтеғамедовичпен бұл араластым, еттім, ең басынан, Тахир Хамид бізге сеттер келгенде, еді даже Сетовке сельсовет. Мындан келеден еді бізге. Татарбашоғыдан сеттерге вел факультатив среди учителей. Кім келет, кім келмейді, кто-то поддержал. Он рассчитывал его, все поддержат, историки ситовской школы поддержат. А тут, говорится, Закир Хамзай, Такара Хамидна, Даня Хамзайна, там учителя, там, не да, кто вот энтузиасты. Некоторые даже не приходили на занятия. То, что Амир Мусай без этого, вот он то же самое делает, что Равил Өтеғамедович в конце 80-х годов. Қарағаш ноғаларының арасында его тоже. И буду, конечно, Амир, сені біру көмек етер, біру қарсы болар, біру аяқшалар, Равил Өтеғамедовичте болып, ішле бер, ақырын жолыңда жүре берсе деп. Сөйтіп, енді Абдурахман айтты, я один первый юрту, да, ең басынан бізде юрдың, но еще Назымбек Хадырат өзі ноғайды да, көкіріне соғып ноғайды. Так, Равил Өтеғамедович, Өтемханец айтқан араластым, он дедім, мұнда вижу глава сельсовета Ростополска, Сапаров Мансур, Татарбашаковский барма, представители сельсовета. Ну, я вообще, онан біз қайғырмаймыз, ойламаймыз деймін. Мен өзім екі-үш көрінедім, әлі Равил Өтеғамедович көп айтар, но все пока. Его надо все труды, газетные статьи, нема, желательно отдельной статьей издать. Кто займется, нема займется, Илдар біздің. Сізге неге как раз. Бір Илдар едай под, екінші Илдарымыз, екіңіз қосыласыз, нетесіз, надо вот это вот издавать. Мен өзім жәткім, Равилмен маған қайнағайда болады, тумада болады. Үйленген заты мен Рашида Айналиева Ситовская. Айтқан Равил Өтеғамедович, біз бәріміз айтпаңыз, біз татарша оқытты, біз татар болып жүрдік. Жоқ, оқытса берсін, школда не дейін мактапта оқыта берсе, біз ауылда, үйде лапаста бәрін ноғайша. Ноғайша сөйлеп, такой бізде, как сізде, Татарбашоғыда, Жамалау нелерде не был такой проблема. Ауылда үйде, танап үсті ноғайша сөйлейміз, только дәрісті отвечали. Ал бірден уже стали преподавать лапаста орысша. Перешли на русский. Татар туған тілі, татар тілі әдебиет остался как факультатив, как 2-3 урока как иностранный. Мен Равил Өтеғамедовичтің есіңізде болсын, сізге айттым жоқ, мұнан бардым дейді теректі мектепке Ногайский район. Ногайский районға барып дейді, администрация жазылып тұр ғой. Ногайский район дейді, қолымнан дейді, сыйпадым дейді. Ноғай район деп дейді, сыйпадым дейді, не дейді. Сөзін. И он как факультатив вел, вот балалармен занимался ноғай тілімен сетлерде, Қоянлыда, Лапаста ездил, преподавал. Біз учителями занимался немен. Былай көп затлар. Қоянлы су келет, көп болады, су қайтқанда аз болады. Киімі шешіп, анда есть такой кешу, сонан киімі шешіп көтеріп шығадан едім дейді, Қоянлыға сөйтіп переселялды. Қоянды дейді, достар, не надо қазір уже соратник отметить. Равил Өтеғамедович идеология не болса, кімде Равил Өтеғамедович болса, вот доклады, не болса конференция, но қонақларда сеттерде принимал Иманалиев Равил Хамидович, Тарсақан не болды нелерден, Уталиев Самиғұла Бекмурзаевич, глава сельсовета. Илдар, он не берет өзі соларды ұмытпа, обязательно нет тұр. Білдіріп тұрмай керек, уважение надо делать иконлерге. Они прямо работали в это время. Даже 6 лет на Гаскарды, Равил Өтеғамедович, доклады, қонақлар шақырса, но на местах же кто-то принимал. Глава сельсовета Иманалиев Равил Хамидович, председатель колхоза. Ой, суеп, не суеп, жылпы суеп, зато 200-летие Ситовки какой провели. Так, енді көп затлары мен бұл Равил Өтеғамедович сөйлемеге. Қазір қайбір заты мұтыпты қаласың. Даже келді қонмаға да, думаешь, все принимали, все түсінімді. Даже если вот тумалар бар сеттерде, одноклассники, друзья есть, біргірім сыйынпаға маған қонма келді. Я понял, ему некуда было идти. Салам, мен темалы қайнағай болады. Қош келдің. Лапасада бір көрем келді. Поехал Сетовкіні Лапасқа, он приехал атам үйіне, жақам үйіне келді. Бізде қонды, ертеңмен идет на занятие. Утром на попутку добирается Татарбашоғыға. Солай енді. Затем сенді. Так, Лапаста, когда маған сөз бердің, сен юбилей Лапаса. 61-де бардым 1-ші классқа, пусть маған 5-6 класс, история СССР, вкладыш.
был вкладыш история КПСС, кто помнит, сонда был вкладыш, было на униде, біздің Уралман ана елдің ортасында жазылған Ногайский степи. Между Уралом и Волгой был написан на карте Ногайский, это Учпедгиз за 1954 год. При Советском Союзе координатлары никакой не Ахтаран, не Ахтарханский, не Ахтарайский, Хаджасарадлар. Ногайский степ был язылған. Сөйтіп студентам, 1900 студентам или Астраханский Кровецкий музей, старый музей, когда шығып Қызылбалық жатыр еді ғой, Белуга, Куластай болды. На стене висела карта Романовской, Российской империи. Сонда yazылып береді Ногайский степи. Қазір өзі бізге өзімізге ноғадарға айтпа керек, ноғай қырлар деп Ногайский степи. Қазір фатиха береміз енді. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خلقك محمد وآله وصحبه أجمعين. Атам мақым мақталық суған Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи ва болса еді. Мұсаға басқапларына енді иманларымыз болды. Хайыр сәлімға, изгі дұғыларын Аллах суғанда қабылдаған. Бір заман был Равиль Усамец открывал мемориальную доску Джанибекову в Тиекте. Иншаллах, сейчас его соратники открывают ему доску. Подожди, Фатих берем соли. А'узу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ар-рахманир рахим. Малики яумиддин. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربك وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إلهنا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خلقك محمد وآله وصحبه أجمعين يا رب يا رب يا رب لا تنقم كم صواب وزن درسنا من صواب الحمد لله محمد sablarına yani da dervişim günahında kazana olma imam vazifesine mata bağlar yani ungu yaktı günü aram vaktim merhum Ravil ve Muhammed oğlu yarım Cemal ruhuna baktım. Bilmişler kınaların geçirip yakşamalını attırağı ve yarım ahiret malcının susunu kabran keyan kıldım yarım atam. Nırmız koyuyorsun İslam'dan böyle. Elimizde tanışın başını tanışın. Tumalarına nağalara yarım atam. Erdem kalime masud la ilahe illa Muhammed Resulü. Bu iman rücurdan kayman nafstarına yarım atam. Allah'ım söylerim mesela. Elimizde tanışlık başımızdan tanışlık. Allah men kana hazil mayit muhsin ve isfanuhu ve kana muhsin ve tezavvaz anhu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bi rahmeti ya erham Allah. Единственная елка в Татаро-Башмаковке, сосна называется, как говорится. Вот в этом дворе мы собирались, в этом дворе мы когда-то историю рассказывали. Вот это ель.
Так, добрый день. Уважаемые участники научного мероприятия «Круглый стол. История, язык и культура астраханских нагайцев» и слушатели в сети. Приветствую всех вас от своего имени и от имени организаторов на Астраханской земле. Данное мероприятие мы посвятили 85-летнему юбилею со дня рождения основателя Ногайского возрождения в Астраханском регионе и лидеру Ногайского движения в России Джуману Равилю Тимухамедовичу. Сегодняшний круглый стол проводится как дань уважения детищу Равиля Тимухамедовича джанибекским чтением. Джанибекские чтения послужили платформой не только освещения жизненного пути и творчества Джанибекова Абдулхамида Шершембиевича, но и явились глубоким историческим анализом незаслуженно забытого богатого наследия ногайского народа. В течение 30 лет это был не просто титанический труд, но и духовный беззаветный подвиг Равиля Тимухамедовича по возрождению не только истории, но и самого духа народа Ногай. Настало время нам, современникам, сподвижникам и ученикам Равиля Тимухамедовича, не только отдать дань уважения ему как личности, лидеру и борцу, но и продолжить его дело в новых реалиях нашего изменчивого мира. Равиль Тимухамедович стал нашим духовным ледоколом. Его роль первопроходца предстоит еще оценить, осмыслить и закрепить в истории нам, его последователям и ученикам. Проведя консультации с нашим активом, мы пришли к следующему решению: начать новый цикл мероприятий и дать им название «Джумановские чтения». Тем самым мы открываем новую страницу нашей новейшей истории в новых реалиях тектонических процессов, глобальных преобразований, происходящих в мире. Мы постараемся связать историю настоящего и будущего ногайского народа как состоявшегося самостоятельного субъекта в происходящих событиях. Итак, поздравляю вас с началом нашего сегодняшнего научного мероприятия. Желаю всем участникам мероприятия плодотворной работы и новых свершений. Спасибо за внимание. И разрешите предоставить приветственное слово председателю местной национальной культурной автономии ногайцев Карагаши, основателю Астраханской региональной областной организации Центра ногайской культуры ИДИГЕ Абдулаеву Рафиху Джумаяновичу. Уважаемые участники мероприятия памяти Равиля Тимухамедовича Джуманова, поздравляю вас с сегодняшним днем, с открытием. Желаю всем участникам плодотворной работы. От имени малочисленного народа автономии, ногайской культуры автономии, ногайцев Карагаши, примите мой пламенный привет, и от вас всех они вам послали пламенный привет. Приветственное слово предоставляется президенту Центра ногайской культуры ИДИГЕ Аль-Мухамедову Ильдару Салаватовичу. Дорогие гости, дорогие участники сегодняшней конференции, сегодняшнего круглого стола, хотелось бы вас поприветствовать, сказать огромное спасибо за то, что вы нашли время, приехали на наше мероприятие. Такие мероприятия очень сильно поднимают дух и статус нашего ногайского народа. Большое вам спасибо, всем участникам хорошей работы. Еще разрешите предоставить слово. Сегодня был приглашен еще глава Ногайского района Республики Дагестан, но в силу занятости от его лица выступит Эмир Утевалиев. Здесь у нас, да? Пожалуйста. Ассаламу алейкум, уважаемые гости. Я хотел передать приветственное слово от главы администрации Джамалуддина Сергепова, главы Ногайского района.
Нагайцы Астраханской области подарили нашему народу целую плеяду просветителей, таких как Джанибеков, Умеров, Абдулин. Мы хотели бы, чтобы современные астраханские нагайцы возродили эту добрую традицию. У нас уже есть хорошие наработки между активом местных нагайцев и Нагайским районом Республики Дагестан, между Каранагаем. Очень надеемся и рассчитываем, что мы не остановимся на этом и поднимем уровень наших взаимоотношений на более высокую ступень. Сау болыңыз. Все, потом? Да, начинаем. Итак, разрешите теперь перейти непосредственно к научному блоку. И первый у нас выступающий, первый, значит, докладчик Дыбо Анна Владимировна, доктор филологических наук, заведующая отделом Урало-алтайских языков Института языкознания РАН Российской Федерации. Сейчас немного. Анна Владимировна, можете начинать. Здравствуйте, слышно нормально? Да. Ага. Спасибо. Я, во-первых, хочу поблагодарить организаторов за приглашение на это мероприятие и сказать, что чрезвычайно важно действительно в настоящее время. Чрезвычайно важны такие мероприятия по сохранению и развитию языков и культуры различных групп этнографических, различных народов, населяющих нашу страну. Я со своей стороны могу сказать, что мы сейчас ведем работу в институте, во-первых, по уточнению положений концепции национальных языков Российской Федерации, их сохранения и развития. С другой стороны, конкретно вот наш отдел Урало-Алтайский занимается сейчас диалектологическим описывались различные идиомы, но при этом оказывается, что заранее выбранные, в общем, не ставилась никогда задача проведения более или менее надежных изоглос по всем тюркским языкам. Мы взяли за основание
исторический принцип и пытаемся в настоящий момент в основном установить, какие именно известные нам черты протюркского и древнетюркского языков каким образом проявляются в нынешнем состоянии различных идиомов, различных тюркских идиомов. В общем, пока получается так, что необходим полный опрос, то есть каждый населенный пункт, в котором имеется стабильное традиционное тюркское население, должен получать отдельное описание. И только после того, как мы получим такие описания, сделанные по определенной анкете, уже, вот, как я сказал, построенные на историческом принципе, мы будем иметь достаточно надежное представление о том, каким образом именно распространялись тюркские народы и тюркские рода и их языки, особенности их языков по всей этой территории. Вот. Так вот, в частности, татарская диалектология, как мы знаем, достаточно развитая наука. Даже имеется у нас достаточно хороший атлас татарских диалектов, который имеется даже в электронном виде. Вот. При этом оказывается все-таки, что данных, которые в этом атласе описаны, тоже совершенно недостаточно для правильного представления о том, как складывалась картина расселения кыпчакских народов по Волге и по Волге и Уралу, потому что явно наблюдается какой-то волго-уральский конгломерат и заглос. Это черт, определяющих все эти языки. Вот. И на самом деле диалектные границы проходят не так, как разделяются языки на самом эти. Вот. Что касается диалекта астраханских, да, и в общем уже понятно, что роль ногайского компонента в складывании диалектной картины татарского языка, которая сейчас зафиксирована вот на этом диалектном атласе, достаточно слабо учитывалась. Вот. Что касается диалектов астраханских тюрок, то относительно них совершенно понятно, что действительно, с одной стороны, они явно проявляют какие-то определенные черты, которые их связывают вот с этой волго-уральской общностью, но, с другой стороны, достаточно хорошо видно, что, возможно, эти черты имеют вторичное происхождение, а сами они близки к ногайской группе идиомов. Статус самого ногайского языка достаточно сложен, потому что диалекты, которые составляют ногайский язык,
довольно сильно отличаются друг от друга. Тоже касается и диалектов каргашей и юртовских. Вот. Учитывая необходимость удержания и сохранения этих диалектов, для истории языка, с одной стороны, и с другой стороны для поддержания культуры и самосознания носителей этих языков, представляется правильным решение, на котором остановились наши коллеги, которые предлагают несколько условных норм для различных диалектов астраханских татар, так сказать, да, как их называют. Вот. Представленные для сохранения языка, конечно, наличие письменной нормы является очень сильной подпоркой. Сейчас много говорят о том, что для сохранения языка самое главное, чтобы он поддерживался в семье, но на самом деле этого, конечно, недостаточно. Язык, который остается только семейным, не выдерживает и довольно быстро, в общем-то, затирается. И это мы видим на примере массы просто идиомов, в том числе тюркских, на нашей территории. Вот. Конечно, для поддержания статуса, и просто для того, чтобы язык не ограничился семейным употреблением, а чтобы у него были более широкие сферы употребления, необходимо проводить работы по созданию и поддержанию литературной нормы, письменной нормы языка. В наше время, когда, с одной стороны, глобализация приводит к уменьшению роли малых языков и их постепенному стиранию, с другой стороны, появились, в общем, достаточно хорошие средства для того, чтобы люди могли продолжать общаться письменно и устно на своих языках, невзирая на, допустим, территориальное различия в их размещении. Необходимо таким образом также вводить какие-то, в общем, столбить место в интернете под эти литературные нормы, основывать сайты обучающие и размещать на них образцы речи, а кроме того, описание речи, делать учебники просто на соответствующих языках. Что сказать? В общем, мы очень рады, что энтузиасты наконец занялись этим для языков астраханских тюрок, и институт готов оказывать возможное содействие в этом и помогать советам в трудные моменты и так далее. Большое спасибо. Все, я, пожалуй, кончу. Анна Владимировна, мы от души вас благодарим за участие в нашем небольшом таком мероприятии. Такая, на самом деле,
огромная поддержка, когда научная общественность и такого высокого уровня, она поддерживает наши начинания. Вот, с пожеланием добра, здоровья, всего самого лучшего. Вот, хотим вас еще раз поблагодарить. По-нашему, көп сау болыңыз, спасибо большое. Еще у нас тут гости подошли. Асан Наймамов, у нас гость от кубанских нагайцев, просит тоже приветственное слово и подготовиться Ахмед Аминович. Ассаламу алейкум, добрый день. Я зачитаю короткое приветственное письмо от имени нашей редакции газеты «Новая Даусы» и детского журнала «Мамитаки». Дорогие друзья, разрешите приветствовать вас на круглом столе «Язык и история астраханских нагайцев», проводимом Астраханской региональной молодежной общественной организации «Центр нагайской культуры ЭДГ» от имени руководства редакции республиканской газеты «Новая Даусы» и от себя лично. Сегодня здесь собрались те, кого действительно волнуют проблемы нашего народа, те, кто хочет поддержать астраханских нагаев на пути возрождения и развития. Мы понимаем, что заявленная тема имеет очень большое значение не только для жителей Астраханской области, но и нагайцев, проживающих в разных регионах нашей большой страны. И поэтому с большим удовольствием приняли приглашение организатора круглого стола с целью освещения обозначенных вопросов на страницах нашего издания. Считаем это очень важным, так как газета вот уже на протяжении 84 лет неустанно ведет летопись нашего народа, публикует на своих страницах материалы, связанные с историей, культурой, языком нагайцев, в том числе и нагайцев Астрахани. Благодарим руководство и членов общественной организации «Центр нагайской культуры ЭДГ» за плодотворное сотрудничество и надеемся, что наша связь в дальнейшем будет только крепнуть. Желаем участникам круглого стола продуктивной работы, новых идей и всему самого доброго. Также, значит, хотел бы вручить от имени нашего коллектива, значит, Алтынай Нусна, главный редактор нашего издания, сама не смогла поприсутствовать, так как участвует в другом мероприятии, да? Ну, просто информационный поток большой у нас. Вот передала вот такие, значит, подарки «Сказки народов Карачаево-Черкесии», изданные при поддержке Министерства по делам национальности, массовым коммуникациям и печати Карачаево-Черкесии. Это вам. Также вот яркие красочные номера нашей газеты «Новая Даусы». Вот. Ну, в частности, данный номер был посвящен столетию образования Карачаево-Черкесской республики. Вот. Несмотря на то, что газета издается на территории Карачаево-Черкесской республики, вот Эмир Утивалиев тоже знает, например, мы публикуем на страницах нашего издания материалы с регионов компактного проживания нагайцев. То есть нам мы не отделяем никого, да. Ноғай шайткан заманда, ноғай вон адамның жүрегінде бір сөзге шайды ноғай деген. Міне ар емасайында қайдан біз Дагестан республикасының Тарумов, Ноғай, Кизляр районларымен, Бабайурт районымен қатынаймыз. Міне елда еккере ең азында Аштархан республикасында келіп, мында Ноғай қардаштарымыздан қатылаймыз. Қайдан Шешен республикасында, Қырым республикасында, Ставрополь крайында, сөйткен заманда біз бәрімізден Ноғаймыз, күшіміз біздің бірлікте. Также хотел бы передать вашему фонду, либо библиотеке, либо общественной посотрудничать. Может, подписную кампанию тоже осуществим. Приедем за сбором материалов, познакомимся в аулах, встречи проведем. Вот в этом плане, например, Эмир Утивалиев, Икон Сауболсын, в Нагайском районе Дагестана, очень нам помогает в этом плане. И благодаря поддержке Эмира тоже в этом году мы уже
притворили в жизнь второй выпуск видеожурнала «Мамитаки», которого не было у нас, то есть на печатном носителе то, что было. А теперь хотел бы я провести приятную небольшую миссию. В связи с 20-летием журнала «Мамитаки» хотел бы вручить благодарности руководителю молодежного центра нагайской культуры Едыги Аль-Мухамедову Ильдару Салаватовичу за тесное сотрудничество с редакцией Республиканского литературно-художественного журнала для детей «Мамитаки», за большой вклад в развитие нагайского языка и в связи с 20-летним юбилеем издания. Но я скажу, я просто не успел цветные эти благодарности распечатать, но по почте я отправлю. А так, вот основание, как бы я просто в курс дела введу. Благодарность ученому-исследователю Ишмухамбетову Рамилю Валитовичу за тесное сотрудничество с редакцией Республиканского литературно-художественного журнала для детей «Мамитаки», за большой вклад в развитие нагайского языка и в связи с 20-летним юбилеем издания. Сау бол, Рамиль. Вот мына ясылар ноғайша айтқан заманда бек икон ярдам етеділер ноғай халқымыздың адет жолын, тілін, маданиятын, адабиятын, саниятын көтермеденді. Бек разыман алдыда енті со түзген достық байланыстарымыз, көпірлеріміз ең те кеңейіп, беркіп барғанан Аллах етсін я Алла. Амин, амин. Так, разрешите предоставить слово Ярылкапову Ахмеду Аминовичу, кандидату исторических наук, старшему научному сотруднику МГИМО, кавказоведу, исламоведу, этнографу, город Москва. Тема выступления – песни нагайских казаков как особый феномен фольклора нагайцев. Копсаволнс, огромное спасибо. Очень рад находиться здесь, на древней нагайской земле астраханской. Вот. И очень рад, что получилось приехать на открытие памятной доски. Я был знаком очень лично с нашим агаем, и когда в 2005 году проводил здесь исследования в Астраханской области, он очень много помогал мне. Вот. Ну и, естественно, через своего учителя Бальбека Аджибарамовича Кельдасова я тоже с ним и до этого был знаком. То есть, действительно, выдающаяся личность в нагайской культуре. Вот. И очень хорошо, что заслуги наших агаев, мы помним, и это замечательно. Вот. Я сегодня хотел бы рассказать о таком уникальном источнике, как песни нагайских казаков, Ногай казакирлар. Вот. Потому что нагайцы являются одним из народов, который внес огромный вклад в формирование разных групп казаков на раннем этапе. То есть вот все эти группы, особенно донских казаков, вот, на раннем этапе это, конечно же, в значительной мере были тюркские группы, и нагайцы составляли значительную часть. В составе донских казаков нагайцы оставались еще вплоть до начала XX века. Была станица, населенная именно нагайцами, и они говорили на нагайском языке. К сожалению, они были вынуждены выселиться в Турцию, то есть для того, чтобы избежать деградации, они были вынуждены выселиться в Турцию. Вот. То есть влияние нагайское огромное, и вот казак-ирлар нагайские, я думаю, что они достойны изучения. Нагайский фольклор испытал огромное влияние казачьей тематики, и вот есть произведения известных нагайских поэтов-казаков, среди которых видное место занимает Досмамбет Азаулы, который жил в XVI веке. Вот. Это именно нагайский поэт. Его вы можете в интернете встретить общий для казахов и нагайцев, называют его, но это именно нагайский поэт, то есть его произведения именно нагайские. И многие произведения вот из казачьего цикла буквально разобраны народом на пословицы, поговорки, и морально-этическая составляющая вот этих пословиц и поговорок стала образцом вообще для нагайцев.
То есть влияние огромное. Вот. Песни нагайских казаков давно привлекают внимание исследователей. Вот в 1883 году в городе Санкт-Петербурге преподаватель Восточного факультета Императорского Санкт-Петербургского университета Магомед Эфенди Османов издал хрестоматию «Нагайские и кумыкские тексты». Там из 174 страниц 105 занимает нагайская часть, и большое место там занимают именно песни нагайских казаков. Есть два раздела. Третий раздел «Песни нагайских казаков» называется, и есть 8-й раздел «Отдельные песни нагайских казаков». Но я еще скажу, почему там разделение произошло. Вот. Текст набран без огласовок, и, конечно же, отсутствие огласовок затрудняет чтение. Другой недостаток большой – это практически полное отсутствие знаков препинания. Много в тексте устаревших, ныне неупотребляемых слов, что говорит о древности и косвенно подтверждает средневековое именно происхождение песен казаков. У нас вот изучение, в общем-то, начато этого текста, и в частности я хотел бы назвать опыт такого исследования, который был предпринят нагайским филологом Юмавом Каракаевым. Вот, то есть, и в частности, вот зафиксированы в разных публикациях песни казаков передают характерное джоканье. А еще они передают такое вот пограничное состояние между джоканьем и йоканьем. То есть это вот очень интересное именно в языковом смысле тоже интересный источник. Другая публикация. В 1991 году в Хельсинки вышел сборник «Кумуцика и Нагайка». Вот это комментированная публикация текстов с переводом на немецкий язык. И в нагайской части сборника имеются переведенные Хари Халлином песни «Казак Ирлар» из собрания финского исследователя Густава Йона Рамстедта. И это пока единственный известный научный перевод нагайских песен казаков. Научного перевода вот этих самых «Казак Ирлар» нет вообще. Вот это единственный пример. И с грустью приходится констатировать, что научного перевода на русский язык до сих пор не сделано. То есть вот мы гордимся тем, что в России тюркология там развита и так далее. Ни одного научного перевода «Казак Ирлар» нет. А так бессистемно они опубликованы на нагайском языке в различных сборниках, но без соответствующих лексических пояснений, без комментирования эти публикации в значительной мере бесполезны, потому что они непонятны даже для современных носителей нагайского языка. Их надо комментировать, их надо давать лексические пояснения обширные и так далее, и так далее. Вот. То есть уникальные нагайские песни казаков, они являются богатейшим еще историческим источником, которые могут внести вклад в исследование ранней истории казачества, собственно говоря. И вот в сборнике Османова там большинство текстов вот в третьем разделе имеют своего автора, что очень интересно. И они сами себя называют в начальных строках песни. Это, например, Доспамбет, как признанный такой казак, да, настоящий нагайский казак, Мусауке и другие. То есть, и вот Фалев, например, известный тюрколог, писал, что так называемые казацкие песни, казак-джерлары, вполне подходят по своей форме к песням об Эдиге и других богатырях. Но их нельзя отнести к эпосу, поскольку вообще о казаках пишется и нет личного героя. Но посмотрим дальше, вот в этом же сборнике есть 8-й раздел, где уже появляется личный герой, который поет в основном о себе, о своих переживаниях. То есть эти песни становятся еще ближе к произведениям героического эпоса. И в этом свете вполне допустимо, что, например, песни нагайских казаков являются собой живой пример формирующегося эпического произведения. Просто не сформировался в итоге вот такой вот героический эпос, еще один.
Но вот как пример такого формирующегося эпоса очень интересно было бы рассмотреть. Ну вот, мне кажется, что филологи, специалисты могли бы внести ясность и в этот вопрос. То есть крайне важно было бы подготовить вообще научное издание перевода песен нагайских казаков на русский язык с вводной статьей, с комментариями. Ну вот, это очень важный, мне кажется, материал и в филологическом смысле, и в историческом смысле. Вот если в историческом смысле, то в песни нагайских казаков дают массу материала про жизнь вот этого вот тюркского казачества, ну вот, про то, как происходит выбор вообще этой казачьей доли, про то, как человек оказывается изгнанником, да, из своего общества, вот, про то, как он ищет, этот самый казак, справедливость, про вот эту вот жизнь в войнах, в набегах. Но что интересно, при всем при том, что казак вынужден там где-то и воровать там и так далее, но в казачьих песнях именно воровство осуждается однозначно. Вот. И есть такой очень интересный элемент рыцарства в казак-ярлар. Вот. То есть образ казака, как он вот фиксируется в этих песнях нагайских казаков, он очень рыцарский. То есть у него есть даже дама сердца, вот, которая его ждет вдали. И очень интересные, очень романтичные песни про то, например, как казак ожидает от своей дамы сердца, что все ее 32 застежки будут расстегнуты только им и никем иным, и так далее. То есть очень такой есть элемент, сближающий с рыцарским образом, образ казака. Вот. Высшая ценность, черта, которую ценит казак, это верность. И вот очень интересно, я читал какие-то исследования про фольклор у казахов, и там есть вот даже специальные статьи про то, как плохое хорошему противопоставляется. Так вот, это все тоже из песен нагайских казаков взято. Потому что когда вот эти казак-ярлар анализируешь, там вообще бросается в глаза, что казачья мораль предполагает вот эту самую четкую дихотомию хорошее и плохое. Джахсы джаман. Вот, прям вот четко это фиксируется. И очень интересное есть слово в песнях нагайских казаков «кюмёнглескен». Это вот одно слово очень емкое отражает вот тех самых плохих, которые сбиваются в группы и замысливают плохое. Вот это одним словом «кюмёнглескем» передается. Вот. И, естественно, казак вот представляет собой образец хорошего. Вот. И как я уже сказал, вот буквально были разобраны эти песни казаков на пословицы и поговорки. То есть многие пословицы и поговорки, которые сегодня существуют как народные, они как раз вот из этих казак-ярлар. То есть когда исследуешь эти казак-ярлар, там просто вот находишь прям вот эти самые пословицы и поговорки. И интересно, как вот эта вот девиантная фактически группа казаков оказалась, которая нарушала, да, все принципы существовавшего тогда общества, уходила из общества и так далее, она стала источником основ морали, принятых позже обществом же как идеал. То есть очень интересно, очень любопытно, как это все произошло. Вот. И действительно львиная доля фольклора, отражающая вот эти основы, имеет корни в творчестве нагайских казаков. Вот. То есть это уникальный источник, и я думаю, что было бы очень полезно вот к нему серьезно с научной точки зрения обратиться. Спасибо большое.